Всем привет, коллеги! Вот такая вот дорожная ситуация. Еду. Такая красота. Вроде бы как все нормально. Ничего не предвещало беды. Но есть большое но. При торможении какой-то скрип в колодках разносится. Я, короче, под него остановился и посмотрел. Короче, вот такие вот дела. Короче, снял колесо. Взялся за барабан. А он на две части вот так раскололся. Ребята, меняйте вовремя колодки, пожалуйста. Или будет вот такая же ерунда от перегрева.